Сейчас мы находимся в микрорайоне Горный Гигант. Привезли после ремонта 8 прекрасных стульев. И хозяйке очень понравилась наша работа. У нее поднялось настроение. И она нам отдала на ремонт теперь вот этих вот 5 стульев. Один стул. Здесь надо будет нам сделать переклейку. Он шатается. И эти 4 табуретки нам надо будет поменять ткань. Если вы хотите стать счастливым, чтобы у вас душу вашу переполняла радость от прекрасных стульев, которые вы получите после ремонта, обязательно к нам обращайтесь. С удовольствием поможем.